Я житель города Константиновки. В 2014 году я ушел добровольно в народное ополчение Донбасса защищать свой город против фашистов. Это было мое такое мнение. Как власти Донецкой Народной Республики много чего обещали, я на это очень сильно надеялся и пошел как бы проверить это все. Но я прослужил в Востоке, прослужил в Республиканской гвардии, и все их обещания оказались неверными. Это был все обманом. Поэтому я ушел из армии Бонецкой Народной Республики в 2016 году. В тот день я скрывался, боялся вернуться домой. Но через родственника я узнал о такой программе, как называется Вернись домой. Эта программа проходит через службу СБУ. Вот мои родственники обратились в службу СБУ по этой программе. После этого я связался с ними. После чего сотрудники СБУ меня встретили. Я приехал в свой родной город. После чего я был, проведен был допрос. Я рассказал добровольно о своем преступлении, которое совершил в 2014 году и продолжалось оно длиться до 2016 года. Вот. Товарищи, которые остались в Донецкой Народной Республике, жители города Константиновки, которые находятся сейчас там. Ребят, не верьте Донецкой Народной Республике. Просто это в свой шаман. Просто вернитесь домой к своим родным, братьям, сестрам, жёнам, к родным, которые у вас есть. Вернитесь бы домой. Там все обманут.